Да, вот. Я председателем компании Безок. Это а, сеть фабрик, которые имеют место в Европе. В Европе есть четыре фабрики, 3 в Германии, одна в Польше, одна в Франции. Кроме этого, есть фабрика в Северной Америке, в Канаде по сравнению это компания по величине Твериатр, по величине в Европе. Я обещаю, что буду говорить коротко, чтобы господа вас не измучили. Но это есть тема не о гонких машинах, а не о самолетах спортивных, но это Наша продукция, она касается опаковки продовольствия. Э, э, Значит, мы делаем на весь мир опаковку самой, э, хорошей качества, самой новой технологии. Самая большая фабрика – это фабрика в Польше. Она оказалась, что самая лучшая в этой сети фабрик. Значит, славяне хорошо работает. За это. Да. Ну, значит, э, чтобы я хотел так коротко по истории, значит, первая фабрика по этой продукции это 1920 год. Первая фабрика э, на территории Германии. Она потом война была в Кель разрушена. И по конце войны, уже Второй мировой войны, наши снова строить фабрики. Первые фабрики в Германии. Поставили две фабрики. Ну, а это самая, которую я поставлюсь, фабрика в Польше. Она, как говорят, недалеко, интерне поздно. Это город 700 тысяч населения людей. И эта фабрика... Пол не отложена, есть э, продукция, идет на три смены, есть такие заказы. Значит, ну, кроме э, этого, я должен сказать, сначала хотел даже поблагодарить это начало, э, власть этого города Мукачева, э, э, мэра э, мера этого, этого города за приглашение. Мы с большим удовольствием здесь приехали. Хотел сказать, что участниками были такого форума, как здесь в Халкове, И по сравнению здесь этот уровень этого форума очень высокий. И я с свое большое удовольствие. Значит так, какая тактика? Тактика есть такая, что мы теперь обратили внимание на направление восточное. Это касается этой фабрики, этой фабрики в Польше. Есть уже на восточном направлении, работает такая фабрика на Беларуси. И справляется хорошо. Я уже сразу, раньше сказал, что наша тактика такая, что мы сразу, сначала, извините, сначала начинаем как разведку боя, какой рынок есть на месте. Это не обозначает, что если мы здесь поставим фабрику, она будет только работать на потребности этой местности. Мы очень много из этой продукции идет в Америку. Может быть это славно, но так и есть такая правда. Поверьте. И тоже много делаем для Италии. Италия берет от нас много... Э, они имеют форэ или как это называется, такие, ну, дамы будут знать, о, о чем я говорю, такие бе белые шарики. Э, это упаковка наша нашей продукции этого изделия. Но чтобы я хотел сказать еще вам и не мучить, значит технология очень очень хорошая и на высоком уровне. В Фабриках есть у нас где-то экипаж, где-то 200, ну сверх больше рабочих, работы. Есть, значит как я сказал, бой этого рынка окажется для нас интересно, мы пойдем дальше, шаг дальше. Этот шаг я уже сказал, какой будет. Раньше, если так будет, будем брать из этого района, будем брать рабочих, чтобы их изучить продукцию фабрики. Фабрики опасные. Опасность такая большая, пожар. Так что у нас там обеспечение на, этом, на большом очень уровне. Потому что одна-одна, даже фабрика в Германии, ну не, не вполне сгорела, но был большой пожар и была снова поставлена, даже значит, от начала. Какие, какие есть, ага, вот здесь и, и фабрика показана. Пожалуйста, смотрите. Ну, фабрика как фабрика, да? О чем говорить? Ну, нормально. И, и как говорю, в Польше самая крупная. Что еще? В Польше эта фабрика э, поставили ее в 1998 году. Вырабатываем э, ну, все упаковки для, продукции, для продуктов молочных, продуктов э, переработки мяса, переработки рыб, переработки э, э, ну, все э, силы, Да, сыры. Сы. ну, значит, это такие походные продукты, молочные даже продукты. Есть у меня тоже, я бы мог показать, какая это есть. Если вы чуть-чуть подождите, я вам покажу, как я это Посмотрите, как выглядит эта такая продукция. Это не стекло. Это не стекло. Видите, правда? какое, как, как, как качество. И, как нанесен этот, этот рисунок, все это. Это все самое. Это, это я не поставь, это самое главное. Это... Нет. О. Извините, но всей продукции не привез, потому что на самолет так, такого веса не берут. Вот так есть. Ну, разные. Не буду дальше заниматься, но вы поверьте, что можете, если кто захочет посмотреть, пожалуйста, взять себе на память Можно. Вот. вот. Что еще рассказать вам об этой продукции? Ну, все, э, в по большинстве автоматы работают. Ну, по продукции я не буду мучить вас больше. И, а, зачем это интересно нам э, это место? Но место интересно на положение, а, потому что близко есть Словакия, близко, а, э, близко а, Венгрии, но даже и Ромей. Тоже берем этот под взгляд. Чтобы недалеко возить если такая будет подверглась. Это тоже есть. Ну и кроме этого, можно сказать, ранее, что э, я раньше здесь встретился с людьми за одном предприятия. Здесь это начальника предприятия этого нет, это Александр Романович Звездин. И его товари, это есть заслуга, что я здесь перед вами могу изъясняться. Большое спасибо ему. Что еще можно сказать? Понял. Надо огурчивать. Да. Но если будут вопросы, пожалуйста, если нет, я кончу. Спасибо.